В прошлом году фармацевтические компании объявили, что не рекомендуют прием лекарств от простуды детям до 2 лет, и на медикаментозных препаратах появились этикетки с соответствующим предупреждением. Сейчас руководство компании повысило возрастную планку. Аналогичное предупреждение касается детей до 4 лет. Доктор Джанет Сервинт подтверждает обоснованность такого беспокойства. После приема лекарства у малышей заметно учащается пульс и повышается кровяное давление. Фармацевтические компании согласились на эти изменения добровольно, но не без давления врачей, законодателей и групп защиты потребителей. Американская академия педиатрии предупреждает родителей, что безрецептурные препараты от кашля могут вызывать серьезные побочные эффекты даже у детей 6 лет. Доктор Джошуа Шарфстейн. У нас нет оснований считать, что эти препараты помогают, и потенциально для детей до 6 лет они не безвредны. Руководство фармацевтической промышленности утверждает, что эти рекомендации основаны на последних данных, говорит ее представитель Линда Сайдам. Мы посмотрели на числа и выяснили, что побочные эффекты в основном бывали у детей 2- и 3-летнего возраста, и это случалось крайне редко. Многие педиатры считают целесообразным ввести запрет на прием препаратов от простуды детям до 12 лет. А пока что Американская академия педиатрии в качестве средства от простуды рекомендует мед.